Проверяем работу открытия багажника с пульта сигнализации. Машина открыта. Зажимаем. Значок указывает, что багажник открылся. Звук был, багажник открылся. Также закрываем машину. Машина закрыта. Зажимаем открытие багажника. Багажник открылся. Машина не пищит. Багажник открытый. Двери в машине закрыты. Закрываем багажник. Звука сирены нету. Значок пока еще горит. Все, значок исчез. Машина также на охране осталась.